Всем привет! Сегодня у нас в работе автомобиль Kia Forte 2 литра. Если я не ошибаюсь, это чисто норс-американская модель. Какого года она у нас? 10-й год. Короче говоря, с 10 по, по-моему, 15 год или 16 есть у них большие проблемы с двигателем. У них есть большая проблема с двигателем 2.4, который стоит Kia Ro, да, Optima, не помню еще какие модели. Там проблема со смазкой, когда начинают выходить из строя подшипники скольжения на коленвалу. А здесь другая проблема. Здесь у нас идет проблема с... Идут большие задиры на стенках цилиндра. Сейчас я включу камеру, и все мы сможем увидеть. Окей. Идем в середину. Так, что мы видим? С одного боку вроде бы хорошо. И вот картина маслом. Мы видим, какие тут у нас просто неимоверные зазоры. Если должно все выглядеть примерно так, то выглядит вот так. То есть все это начинается с легкого постукивания под нагрузкой. То есть как только мы это услышали, сразу советую от машины начинать избавляться или же начинать ремонт. Потом это начинается на прогретом двигателе, ну и в итоге постепенно выходит из строя. Все, вот, если кому-то поможет, пользуйтесь на здоровье.